Говорят мужчины уже не те. Советское детство, женское воспитание, повсеместный феминизм и гомосексуализм. Настоящий мужик это редкость. Сильными мужчинами не рождаются. Препятствия и трудности вот идеальные преподаватели. Ты хочешь быть особенным? Ты спрашиваешь, как? Изо дня в день создавай себя сам шаг за шагом, постепенно, закрепляя свое право на лучшее в этой жизни. Начинай мечтать и воплощай задуманное ежедневно, понемногу. Стремись быть тем, кем хочешь быть именно ты. И никогда, никогда не сходи с этого пути. Окружи себя сильными людьми и будь внимательным. Каждый день это подарок для тебя подарок для реализации твоих идей и целей. Только ты сам ответственен за свою жизнь. Так возьми же ее с сегодняшнего дня в свои руки. Развивай свое тело и дух. В спортзал нарастит твои мышцы, а сильные и решительные поступки – волю. Начни с себя, и ты увидишь, как люди потянутся к тебе. Мужчины будут брать с тебя пример, а женщины? Женщины жаждут твоего внимания. Сильный мужчина – это опора семьи, страны, всего общества. Это тот, на кого возложена важнейшая роль. А какова твоя роль?